Это мой автомобиль Nissan GTR. В нем свыше тысячи лошадиных сил. Участвую на нем уже третий год. Буду сегодня пробовать поставить рекорд. Это городской автомобиль. На нем можно съездить в магазин, грубо говоря, за хлебом. Также приехать на гонки. Я участвую в двух классах и в в стрите. Самая большая скорость у меня была на выходе 262 на соревнованиях. Сегодня собралось 29 пилотов. Да, действительно, это немного, но это и не мало. Это люди съехались практически со всей Украины. И здесь есть и Запорожье, Киев, Кременчук, Полтава, Харьков. Вот по памяти, что ребят помню своих коллег пилотов. И любой желающий, он не должен гонять по дорогам общего пользования. Он может приезжать на эти соревнования, которые Автомобильная Федерация Украины проводит и будет проводить для всех пилотов. Мы должны понимать, то, что мы идем плавно к развитию. И то, что сейчас присутствует пилот с Канатопа, который первый раз ездит, он не понимает, как становиться на, стейдж, на престейдж, на становиться на светофор. Он учится. Но сейчас он проехал, он понимает, что он здесь погонялся, он по дорогам уже гоняться не будет. И вот с этого начинается весь автоспорт, все соревнования.